Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Почему поддерживаешь? Ну... Сейчас сформулирую контент. Ну, без проблем. Ну, во-первых, потому, потому что? что... С точки зрения из-за того, что страны являются соседними, угу. а Россия участвует в этом, потому что ну, как раз таки Украина находится в непосредственной близости, и, то есть как бы тот конфликт, который любой конфликт, который находится там, на Ближнем Востоке, он менее рассматриваем, э -э как который сейчас у нас происходит в стране, а поддерживаю, потому что ну, как бы это меня самого касается однозначно. Так подожди, конфликт же начинается после того, как какая-то часть, какая-то какая страна вводит свои войска в другую страну, правильно? Ну да, но как это произошло? Это, это официальное объявление войны было? Официально объявить войну ни Украина, ни Россия не может, так как э, Уголовный кодекс как Российской Федерации, так и Украины не запрещает, но говорит о том, что человек, который будет начинать войну, планировать или подготавливать, он седает в тюрьму на срок от 8 до 20 лет. В связи чего ни Путин, ни Зеленский не могут объявить войну. Даже во время Второй мировой войны, как ее называют, война не была объявлена. Потому что э, Гитлер объявил спецоперацию Барбароса. И как таковой официальной войны по документах не было. Просто уже после окончания войны ее решили действительно начать назвать войну, потому что, ну, по факту, это была война. Спецоперация это не то, что происходило во время Второй мировой войны, и не то, что сейчас происходит на территории Украины. Это не спецоперация. Ну, я не буду там а, правду или говорить с другой точки зрения. По моему мнению, а, война происходит в таком случае, что по одной из сторон явно подписывает капитуляцию, а в данном конфликте явно никто не будет подписывать капитуляцию. Смотри, статья 353 Уголовного кодекса Российской Федерации. Планирование, подготовка, развязывание или введение агрессивной войны. Первый пункт. Планирование, подготовка или развязывание агрессивной войны наказывается лишением свободы на срок от 7 до 15 лет. Второе. Это ведение агрессивной войны наказывается лишением свободы на срок от 10 до 20 лет. В чего ваш президент или кто-то с вашей власти, если захочет объявить официально какую-то там войну, ну типа его нужно сразу сажать. В чего в современном мире разные страны, которые начинают боевые действия, называют их какой-то там специальной военной операцией. Или там специальная операция, или военная операция. Но не война. В обход юрисдикции, как иногда бывает, когда ты в течение своей жизни обходишь закон. Есть закон, который запрещает, а есть пути, которые разрешают закону быть закон. Вот так вот. Так вот я пытаюсь понять. Ты поддерживаешь то, что Российская Федерация начала вот эту специальную операцию? Ну... Блин, теперь, теперь нельзя однозначно не сказать. Потому что войну никто не объявил. Ну, да. Ну, его не объявит, не объявит ни Россия, ни Украина. Вообще, ну, типа, я не знаю, в 21 веке кто там объявлял. Возможно, там где-то в странах Африки и объявлял кто-то войну. Там, Сомали это от... Возможно, они там так не объявляют. Не это делать, они объявляют. Ну, так что, что тебя сейчас останавливает в том, чтобы определиться, поддерживаешь ты действия, которые Путин начал на территории Украины или нет? Закон? Видимо, да. Ну так ты же говоришь, что ты войну не поддерживаешь. Я же тебе задаю вопрос, поддерживаешь ли ты действия, которые начал Путин, то есть специальную операцию. Я не услышал, он меня пролагал. Понял. Я же, смотри, мы поняли, что войну ты не поддерживаешь. Ну, типа, война это плохо. Но я так понимаю, что ты понимаешь, что сейчас в Украине якобы происходит война, правильно? Ну, если друг другу снарядом перекидывается, явная война и мирное мир на население. Война, соглашусь война. с тобой. Чтобы война происходила, не нужно ее даже объявлять. Потому что спецоперация это... Ну, смотри, во-первых, нет документа, который постановляет в начале СВО, да, специальной военной операции. Ваши власти его спрятали и назвали его государственной тайной. А в таких документах в основном должно быть описано. то есть... Если Путин объявляет там демилитаризация, значит должна быть, должен быть подсчет. Какое количество разной техники должно быть уничтожено. Если он говорит, ваш Путин говорил, демилитаризация, в таком случае ваш суд российский должен был постановить, что такое-то количество людей, то есть там миллион, два, три, пять миллионов, и каждого поименно пересчитать, он должен постановлять, что тот человек, этого человека можно задержать, или если он будет сопротивляться, его можно там типа ли... Этих постановлений также нету. Поэтому, ну типа, это, это война, да. Вот, вот я тебе теперь задаю вопрос. Ты вот эту специальную операцию, которая скрывается под войной, поддерживаешь? Вот вопрос, ну, пока не вернулись к этому вопросу, по поводу подсчета техники. А как вот можно обозначить количество техники, там, условно, 5 единиц, 5 тысяч единиц бронетехники, которые, условно, там, уничтожены, потом еще раз 5 тысяч единиц техники, ну, там, ряд стран выделили в Украине. То есть, по сути, как бы, вроде... Демилитаризируем? демилитаризировали, а по сути вроде ничего не изменилось в количестве техники. Отвечу тебе, смотри, между Украиной, Россией и другими странами подписано большое количество разных документов, документы, которые определяют только количество разного военного вооружения в количестве, не в процентах. То есть вот там Россия знала, что там в Украине было там 742 танка, да, плюс там тысяча пол, полторы тысячи было там на консервации, то есть те танки, которые, ну, типа Украина уже в армии не использует, вот, не обслуживает, они просто стоят гнию, да, или там из них доставля, достают какие-то там, как это называется, материалы, да, инструменты, не инструменты, ну ты понял, запчасти, вот. И они их используют с целью там восстановить другую технику. То есть перед тем, как Россия заходила в Украину, она должна была уже знать определенное количество техники, которая подлежит под демилитаризацию, но то, что Российская Федерация, ну точнее э, у вас был раньше такой библиотекарь э, Сергей шульгу если не ошибаюсь, то что он не умеет управлять армией, то что ваше правительство не сумело э, подготовить армию к вот этой спецоперации, это говорит о том, что сейчас Российская Федерация уже даже не вспоминает свои цели, то есть демилитаризация или демилитаризация, потому что они проиграли ту цель, которую они планировали, и сейчас у них уже, если мы будем говорить там, демилитаризация у Российской Федерации уже нет такой возможности. Потому что если раньше в Украине было, было 712 танков, то за год войны, сейчас я тебе скажу, сколько Украина захватила, захватила российских танков. Если есть такая статистика, сейчас поищем. Так, э, Украина захватила 2911 э, не танков, а разного вида вооружения. А, вот танки. Смотри, в Украине было 712 своих танков. А захватила Украина вот за третий год войны, или же за два круглых года войны 517 единиц техники. То есть это российская техника, которую там российские военнослужащие бросили, а украинцы ее затрофеяли. Та же самая статистика есть и про Украину, сколько Украина там потеряла или сколько российская армия ее захватила. В связи с тем, чего, ну, про демилитаризацию уже сейчас никто не говорит. Ну, понятное дело. Момент прошел. Этот момент в России был ровно месяц. До момента, пока союзники Украины не поняли, что ну, типа, Украина сражается и нужна помощь. Ну, чисто мой взгляд, я не знаю, не могу утверждать. Цели в начале войны поменялись именно как раз таки после того, как российские войска стояли в Украине. Вот, и украинское правительство заявило о возможности переговоров по этому поводу. Вот, и российские войска благополучно отошли, так как их попросили. Я тебе ну, открою маленькую тайну. Но смотри, когда две стороны договаривают, вот ты смотри, ты в съемной квартире живешь? Нет, я вообще не живу. Ну а где ты в Санкт-Петербурге живешь? В общаге я А, в общаге. Ну ты договор я подписывал, сплю. правильно? Ну правильно. Две стороны договар... договаривающиеся. Это ты? И тот человек, который сдаёт тебе э, вот эту квартиру, ну, вот эту комнату вообще жить. Между Украиной и Российской Федерацией, ни в Минске, ни в Турции в 2022 году не было подписано никаких документов. Ну, это понятное дело. Так нет, подожди, сперва российская власть утверждала, что документы были подписаны. Но не могла предоставить эти документы. Еще Путин сидел и говорил: Да вот, у меня здесь, смотрите, вот целый целый там, целая пачка документов, вот это мы подписывали, и так далее. А вот недавно то ли Песков, то ли Лавров, не помню, без разницы, заявили о том, что ну, договор не был подписан, так как Украинская Федерация не захотела останов... Ой, так как Украина не захотела останавливать войну. В связи чего? Тебе вопрос. Если договор не был подписан, почему же тогда Российская Федерация, которая стояла вблизи Киева, и там шли очень жесткие бои, Почему же тогда ваша армия отошла? Ну, ты ответишь, а я потом аргументирую. Ну, я считаю, потому что как раз-таки одним из условий переговоров украинской стороны было отведение российских войск. Понял. Только же никто не договаривался. Никто договор не подписал. Я, я как раз-таки вот насчет договора, я не слышал такого. Не слышал, что подписывали? Потому что он якобы подписан. Ну, ну так нет. правильно. Смотри, если договор никакой не подписан, нету юрисдикции. То есть, ну как? Ну то есть две стороны полетели в Турцию, ну, сели представители. Есть такое понятие как э, ну, словесный договор? Нет, нету в юрисдикции, есть. нету, нету. Есть. Не, смотри, юрисдикция закрепляется на документе. Вот дальше этот документ. Но есть, есть словесный договор. Нет, смотри, я в, в этом, этом уверен. Ты не понял, смотри, я, мо я можно не подписать то. договор, но в этом договоре будет пункт, как выполняется документ. То есть можно обменяться ратификационными грамотами. Можно просто подписать, можно его просто ратифицировать, можно придумать любые другие способы на договор. Но договор не Россия не показала, а Украина говорит третий год договор мы не подписывали, нам нечего показать. Ты, если ты хочешь показать договор, покажи мне или назови, я его поищу. Я не хочу показать покажи, просто, это, я не придумал, придумал это действительно. Понял, ну загугли, за скажи, как договор называется. Ну, ну, о, о том, том, что устный договор, договор имеет свою силу. Ну, найди мне это. Устный договор в международной практике. Потому что Украина и Российская Федерация ⁇ это международные отношения. Это не внутренние отношения. В международном праве. Ну, Потому... в международном праве, например. По правовой природе устные международные договоры, соглашения между государствами, государствами и иными субъектами международного права, являющиеся для них юридически обязательно, независимо от их наименования. Понял, отличненько. Договор должен быть подписан этот устный или нет? Нет. Что ты прочитал? Назови мне, я открою документ. Ну, как ты вписал в поисковой строке. Устный договор международного права. Давай, я, я открою. Так, устный договор в международном праве. Открываем. Так. Э, ты читал научную статью на сайте Сайбер Ну, на три туда. Не, не. У, смотри, о том, как договаривается со стороны, прописано как раз таки в Уставе ООН. Это это научное исследование. То есть это не факт того, что действительно существует понятие, где вышли две стороны и сказали, я там вывожу войска, а другой говорит, выводи и заканчиваем войну. <как> это, это студенты писали. Ну я же открыл тот же самый сайт. Так нет, тут же фамилии как раз. Фамилия а, тех у кого студента? Брэн, ну, да. Да, да, нет, не студент. А кого? Ну, ЮС Ромашов, профессор департам... департамента общих и межотраслевых юридичес... юридических дисциплин факультета права национального исследования университета. Высшая школа экономики. Это то, что он выражает, то есть его мысль. то, как он думает, здесь так в принципе и написано. Это его мысли я говорю, что все договора... О. Ну, о, давай, давай. Самое можно сказать в отношении устных международных соглашений, затрагивающих политическую или военную сферу. В случае их нарушения, ввиду их значимости и важности для межгосударственных отношений, наносится большой политический ущерб отношениям сторон. При этом же страдает и авторитет от страны, нарушившись свое обязательство. Но, например, вот как раз про НАТО и... Да нет, я со... не понял. Юридическая сила не забы не было юридической силы. Устный договор нет, имеет нет. юридическую силу. там написано об этом. Договор. Это другой сайт. Там Ты знаешь, уже. какой договор? Это, это не обязательно это... должно быть на бумаге. Устный же договор. В международном устный. праве, в уставе ООН, так нету понятия, как устный Я эту... не буду вам доказывать. Так нет понятия устный, договор... устной, устной договоренности. Есть. Ну нет, есть. Ну, найди мне это в уставе ООН, вот впиши, устный договор ну, это, в уставе ООН. ООН это уже некомпетентная организация. Российская или... Федерация по сегодняшний день там участвует, но если... Ну, для тебя хорошо, других... ты говоришь он это некомпетентный орган, когда он для тебя стал в как Ну, в какой год и месяц? Mm -hmm. Ну, лично для меня вот как раз он стал некомпетентным в конфликте в Израиле. То есть, спустя получается полтора года войны между Украиной и Россией. Ну, ну, это как вещи связаны. Отличненько. Тогда возвращаемся к событиям в втором году. Если ты да. утверждаешь, что... Э, ну, ты сказал, что типа он некомпетентен. А на момент вот этого полномасштабного вторжения России в Украину, он был компетентен или нет? А Возможно. какие международные права были нарушены? Международные, которые о говорят в резолюции 33.04, если не ошибаюсь. И, и там? 3314. Там, где осуждает агрессию федерации, которая привела к нарушению территориальной целостности Украины. А, вон также прописано, что народ, имеющий свою культуру и ценности, любые, может отделиться от любого Соглашусь государства. Соглашусь с тобой. Какой народ? Какой народ в Украине проживает? Украинцы. Ну, вот, вот и правильно. А украинцы, проживающие в Украине, проживают согласно Конституции Украины и закону о референдумах. Из-за чего у украинцев, согласно юрисдикции, есть полнейшая возможность воли изъявляться, если они этого потребуют. Я просто, не, понимаю, yeah. я просто не пойму, как ты вот отошел к, от документов устных, как ты утверждаешь, что были какие-то устные договора, хотя я этого ни разу не слышал, и пришел к выводу, что... В Украине там коренные народы. Я знаю, что у нас есть коренные народы. Но как ты отошел от этой темы предыдущей? Вы же говорите, что нарушено было международное право. Соглашусь, да. Ну а какое Мы имеет были... отношение международное право между Украиной и Россией и то, что происходит на территории Украины? Ты ссылаешься на народ Украины. Что народ ну, Украины нарушил? Я хочу сказать, что так же, так же самое, как и люди, проживающие на территории Крыма имели желание проживать в составе Российской Федерации на ДНР и ЛНР. Да? Отвечу почему, тебе. Почему, почему война в 2014 году началась в Крыму, на Донбассе? Отвечу я тебе также на ну, слова с телевизора. На территории Украины, автономная республика Крым также, также является частью Украины, действует лишь одна конституция, есть лишь один закон, закон о референдуме. Вот коренной народ в Украине это украинцы. То, что у нас проживает там миллионы россиян, там сотни тысяч там, белорусов, десятки тысяч грузинов и так далее, это им не дает какого-то права нарушать территориальную целостность Украины. В этом же самом уставе ООН также написано, что на это имеют полнейшее право коренные народы. А россияне, россияне не являются коренным народом Украины. Россияне являются коренным народом Российской Федерации. В связи с чего, если россияне Хотят жить в России, ну, типа, чемодан, вокзал Россия. Если ты хочешь ну поинтересоваться, открой. Декларация о, коренных, о правах коренных народов. И прочти, 46-я статья. Там все написано. Или тебе прочитать? Да, да. нет, спасибо. Я могу я прочитать. Могу. Там написано, четко написано. Вижу, я. Там четко написано, что никакие действия э, людей не могут приводить к расчету государства. А в Сербии и Косово как произошло? Там что не сербы опять же таки ты пытаешься сравнить очень две разные ситуации разные? потому что на территории украины проживает проживает коренной народ украинцы а да также большущее количество россиян и других народов вот уже так же само, как в польше проживает много украинцев и белорусов но у них нет возможности рас... государства государство. Но Они вы ведёте, своими потому, референдумы... что, по вашему мнению, россияне решили на территории Украины отделиться с нами нет, то... нет, не россияне. Так я тебе отвечу тогда. У нас на территории Украины в 2014 году не было референдума. То, что проходило под улами в Российской Федерации на территории Автономной Республики Крым и на территории Донецкой и Луганской области, их частей, это не референдум по законам Украины и ООН, на который ты ссылаешься. Ты ссылаешься на устав ООН. Вот. Он не принял под внимание эти референдумы. Он прямиком в резолюции 22.02 сказал, что это прямое нарушение территориальной целостности Украины. Поэтому, если ты ссылаешься на ОН, тогда ссылайся на то, что он как раз-таки согласился с Он осуждает, как раз таки, действия Израиля. Да, против Израиля санкции вводились. Последние санкции, которые вот этого, как премьер-министра и главного командующего армии, на них выдали орден на